Бац! Ты видел, кто виноват? Смотри, а приор уже немножко пониже получается, видишь, да? Опа! Только что... Тихо, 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 тихо! Завод Ракадовская такая остался, такой владелец заправок Ракада построил завод. А что сейчас, блядь? Я не люблю, это явно грех. Выбран правильно после таких событий. У нас вектор выбран после меньших выступлений, неизмеримо меньшего кризиса в стране и общественного кризиса был выбран вектор «вот давайте восстановим пропаганду». А то, что вы говорите, это стопроцентная демагогия. Понимаете? Мне кажется. Так. Время меняет людей. Я тоже, например, голосовал когда-то за Говорухина, а теперь это другой человек. А Сергей, время меняет людей, но так резко и так противоположно, это большая, я вам скажу, Блядь, ёбаный в рот! Ты весь мой настрой собьешь. Зачем я так долго? О, нихера! Блядь! Такой рот, а? Господи, боже мой, ну что ж ты такое? Смотри, вообще наглый. Готовый.